Ра-дан-дан, hello, привет, салам. Твори мой телеграм. Я лечу как Сапсан. Ран-ран, ра-дан-дан. Всем привет! Это рубрика «Вопрос-ответ». И сегодня будет один вопрос. Давайте прочитаем его. Во-первых, юбилейный ролик зависит от вас. Чем больше подписчиков, тем больше мотивации его делать. И сейчас он готов на 24%. Во-вторых, про что он будет, я не могу сказать, это секрет. И в-третьих, да юбилейный ролик делать сложно, но надеюсь, вы поддержите меня. На этом все. Всем спасибо за просмотр.